Свята це час, коли треба радіти і мати піднесений настрій, але не у всіх це завжди виходить. Марина взагалі їх терпіти не може. Дні народження часто зустрічає на роботі, а на новий рік не проти і усамітнитися. Ти ж чогось такого волшебного, да. А в іторі це все заканчивается потом битавуха попросту и деньги, печень. Дівчина навіть одного разу вирішила сама зустріти новий рік. А все через те, що її коханий не зміг бути поряд. Да, це був внутрішній бойкот, как раз вот внутрішній байкот, що праздник, якщо праздник не дає мені возможности вот как-то провести его так, как я хочу, то я устрою грустную бякую букву и буду сидеть дома одна и вязать берет. Свято на самути вышло дуже сумным. Конечно же, выпивала шампанское, закусывая своими слезами. Слізами вот, любві, одиночества і такого вот, грустного праздника. Не лише Марина, а й інші українці не завжди можуть радіти свята. Много разів хотіла грустити на Новий год. Разно бували ситуації, да, допустимо, що то на роботі не складувалось, що то в лічній житті не складувалось. Але більшість все ж таки намагаються на ці дні забути усі негаразди і сподіваються на диво. Навіть якщо просто святкувати сумно, то можна чи зайнятися. Новогодньої ночі повинні пройти сказочно. Тот, хто? должен быть рядом он всегда будет рядом дед мороза например увидеть его хочется я жду подарки на ну, таких вдохновляющих например Бодарка, а костюм супермена. У психологів є пояснення різних настроїв на свята. У новорічну ніч люди часто підводять підсумки минулого року, що вдалося, а що ні. І від цього залежить настрій. Також з дитинства нас привчають, що має статися диво. З'явиться кохання, рідні одужають, ми розбагатіємо. Але всі ці речі самі по собі зрідка відбуваються, тому багато хто відчуває розчарування та сум. Так, ну что, будем поднимать настрой я кейк Наталья, да? открываете секреты. Почему нет новогоднего настроения? Что с ним делать? Ну, вообще-то все живут с высоким уровнем стресса. Посмотрите, вообще война в стране. И все это, конечно, плохо влияет на людей. Очень. Никто из моих знакомых сейчас не говорит, что я чувствую хорошо Новый год. Угу. И с этим нужно что-то делать. Конечно. А вообще, что у нас отвечает за состояние счастья и настроения? Такие нейромедиаторы, которые в, в народе называют гормонами счастья. Знаете такие? Да, это дофамины, серотонины, эндорфины. Ну вот дофамин. Дофамин нужно поднимать себе сейчас уже, за два дня до Нового года. Делать это очень просто. А ну-ка. Кратенько можно было бы сказать, секс, наркотики, рок-н-ролл, но я скажу, Подлиннее. Давай, <laughs> есть, если не, нас. если не часто употреблять алкоголь, то хорошо поднимает сейчас не говорите часто. про Бокал вина. Да, на Новый год два бокала вина. Два бокала. Да. А, сексом нужно заниматься уже сегодня, завтра, чтобы к Новому году уже настроение улучшилось. Наташа, я ждал, да. что кто-то в эфире наконец-то об этом скажет. Да, музыка, музыка, отличное поднятие дофаминового фактора. Следующее, серотонин. Серотонин это э, это то, что связано Бананы. с настроением. Кстати, да, да, она права. Серотонин, слава да, богу, да. это тот нейромедиатор, который можно искусственно поднимать угу. себе, потребляя некоторые продукты угу. и находясь на солнышке или под лампами. Ну, у нас тут лампы, с нами все в порядке. То есть, а какие продукты? Значит, продукты такие. Э, орехи, угу. э, красная икра. Как раз на Новый год мы сможем можно, поднять себе серотонинчика. Да, а, да. э, сельдь скумбрия, бананы. бананы и финики. И черный шоколад. Прекрасно. Я рекомендую, конечно, не съедать это килограммами, но в течение двух недель, если uh -huh. есть вот эти продукты ввести в рацион, то как раз к, к, к чему там, к 14 числу э, все будет хорошо. Э, и серотониновый индекс повысится. Ну и, конечно же... Эндорфин. эндорфины. Эндорфины это... Это песня Монатика у них. там эндорфины Есть пошли, такая? он поет. Да. Эндорфины ну, пошли. Эндорфины вообще, э, это удивительная вещь. Это связано с восторгом, с каким-то... С эмоцией. С эмоцией очень сильной, да, с наслаждением таким. Э, люди, которые, которым не хватает эндорфинов, э, э, любят ходить в музей Если вы сегодня, завтра уже пойдете э, в музей на концерт и вообще будете если вы изучать что-то, связанное с искусством, uh -huh. у вас точно поднимутся эндорфины. Uh -huh. А еще 20 хвилин физичного навантажения, например, приседания, так само поднимают уровень эндорфин. Ты знала, шасси. она забрала у меня вообще хлеб. А, серьезно? Да. Конечно. Марина, все, она дала тоже два совета. Ешьте бананы и приседайте. Все, Зачем я приходила? Марина все Хорошо, как после этого все, всего? Съели шоколад, выпили бокал вина? любовь была, но после этого же наступает окончание праздника. И как после этого не впасть в уныние, потому что праздник прошел, эндорфины ушли. Не знаю. Э, да. Эндорфины, серотонин, и дофамин накапливаются. Никакого уныния не будет, ага. если вы будете постепенно, увеличивая эту нагрузку, заниматься спортом, делать себе контрастные душ ага. или выходить босыми ногами в снег так. и есть то, что я назвала. Mm -hmm. С вами будет все отлично. И музыка, обязательно слушайте музыку. Счастье в нас внутри. Как только мы начинаем делиться им с другими людьми, оно приходит к нам. То есть увеличивая счастье вокруг и отдавая себя можно получить много счастья в ответ. Это очень важно. Это вы советуем. Продлят лицензию на вещание 1 плюс 1, эндорфины пойдут у всех сотрудников 1 плюс 1. Согласны? Да, я согласна. Так и будет. Музыку хотели, Хотели музыку. Пожалуйста, получите, распишитесь. Знамо сегодня хлопцы из Бандура Стайл. Зараз вы почуете неимоверно крутую музыку. Так, хлопцы, что за первая композиция? Вы сегодня знамо целый ранок. Что будет первая, хлопцы? Первая прозвучит пластунская песня по барабан». «Бэй барабан» Бандура Стайл. Спасибо для вас, шановни. Будь Барабан, ми барабан, ми барабан, ми барабанну барабан. барабан, найде другим, цілу джину просто уби, і келих повний наливай, сутанцеві собі гарем, жінок з ти сотні має в ні, і може кожну з них повняти, хоч хотів би я суд. не пив горілки цілий бо vivih a ne mozu zhitio dy ne kaže bude tapavi dy barabam dy barabam dy barabam dy barabam dy Ті бандура стала хлопці. Буде... <ріст> дякуємо вам. Протягом цілого ранку бандура стала сьогодні з нами. Неймовірна музика спеціальна для вас. Усе про що казала Наталя, цілуй дівчину в губи, наливай повні чари і музика.